Поехали. Так, мы производим разборку колеса у вас, вас, просто вас, <с> жюриевское колесо. Так, сразу надо сорвать порт. Есть такая лапа. Подпьем на торт, а вот так это все делается. эта сторона не хочет так легко но ничего так. мы ее сейчас удаляем так ну все у нас, станок она так все колесо здесь само центруется в принципе лапы сделаны таким образом что так, просто ну и лапу открываем. Все на пневматике, все само работает. Выставляем размер, нажимаем кнопку, она фиксируется. Ну и все, промазываем мыло, чтобы легче с было. Мыло, раствор готовится из хозяйственного мыла обычного. Как бы растворы, которые продают в специализированных магазинах, дорого стоят. А сами по себе являются, наверное, тем же самым разведенным. Все. Монтировкой под по вот. крышке, Покрышки. Все. По кругу прошло. Повторяем операцию. Срываем второй курс. Вот таким образом. все, в принципе, отжимаем лапу. Снимаем покрышку и начнем сейчас ее клеить потихоньку. Тут мы заранее демонтажом, ну, с демонтажом все, да? Да, то есть, как бы... Все, в следующем видео будем клеить.